Море с колеса обозрения, огонь. Вон уже мы пошли туда. Да. А там весь парк светится, так красиво. Так, не раскачивайтесь, девочки. Как, Техника девочки? безопасности. Вы чего? Да. У нас открытая кабинка. Это техника. Ничего не страшно, мы, девочки, по смотрим сторонам. наверх. Смотрите, закат уже случился, какое красивое Вот, небо. закат. Да. А вот там вон море какое красивое. Все, красивое море. А смотри, какая у тебя мама красивая. Боже ж мой. А какая подружка красивая, с каким красивым бантиком. А он светится Эйфелева башня. Ну, как раз часто и красиво. Да. Апельсинка. Апельсинка, смотрите, какая юбка у мамы красивая, апельсинка. А еще у мамы какое колечко красивое, апельсинка. И Вера предлагает услуги парикмахера. Нет, кого ты предлагаешь услуги? Она делает маникюр. Видите, какой прекрасный маникюр салон у Веры, да, да. Желтые, оранжевые. Ага. А вон, смотрите, мир живых бабочек. Вот мы еще много куда не сходили. О. Но в этом сезоне нет. Раньше мы ходили, да, Васечка? Я просто не уверена, что... Почему? Они всегда работают... Нет, вот вход. Тебе страшно? Реально страшно. Мне впервые засадили. Страшно. Эйфелева башня светится на фоне этого моря, да? Смотрите, какая красота. Вы счастливы, Васька? Такая красота вообще, смотрите, все светится, видно все? Всю Голубицкую видно. Да ну, смотрите, там корабли как светят. А вы знаете, где наш дом? Вот там вот где-то наш дом. Смотрите, красоты какие. Васюша, тебе нравится? Смотрите, а там море.